Україні з'являється інтелектуальний бізнес. На даний момент починає впроваджуватися національний проект Технополіси України. Але Харків вирішив не чекати на інших, а піти своїм впевненим кроком. І на даний момент законопроект про технополіс п'ятихатки знаходиться на розгляді у Києві. Отож далі у програмі дивіться, чи прижилися кластери до економіки Харківщини. Від теорії до практики за декілька років інноваційні проекти України, технопарки та технополіси у Києві. Планують створити українську силіконову долину. А у Харкові під технополіс п'ятихатки вже написаний спеціальний законопроект. Різні країни давно обрали свій шлях зовнішньої інтеграції та нарощування економічних м'язів. Якщо американський бізнес агресивно поглинає свого конкурента, то Японія виявилася більш поміркованою у своїх діях. Там інноваційна економіка розвивається за кластерною моделлю. Ідею кластерного розвитку регіональної економіки Олександр Дудка пропагує вже декілька років. Сьогодні його ідеї почули та зрозуміли. Кластери знайшли свою підтримку у стратегії інноваційного розвитку Харківщини до 2020 року. І на даний момент наш регіон найбільш активний у використанні кластерної моделі розвитку. У нас сформовано 10 кластерів, які охватують практично всі сфери діяльності господарської. Якщо других регіонах 2-3 кластера виділені в качестве ключових, то в Харкові рішенням. Савету инвесторов при председателе Харьковской областной государственной администрации была сформирована вот такая концепция развития 10 кластеров. Така кількість кластерів не лише цифри, а показник потенціалу та компетентності регіону. Если у вас есть кластер биофармацевтический, то явно, что у вас тут есть специалисты-фармацевты, наверное, есть высшее учебное заведение, которое готовит фармацевтов, наверное, вы можете здесь заниматься генной инженерией, если у вас есть такие специалисты. А если у вас есть кластер легкой промышленности, то, скорее всего, что у вас ткачи, значит, и обувщики, и вот те люди, которые могут разрабатывать дизайн одежды. І, звісно же, коли ви, як інвестор, ищете площадку, куди вам прийти зі своїм проектом, то ви ищете площадку на которой есть той кластер, которому соответствует ваш вид деятельности. Актуальність кластеризації економіки продиктована часом, зазначають спеціалісти, оскільки традиційна модель економічного розвитку на сьогоднішній день виявилася не здатною задовольнити нові реалії життя та нові вимоги. І економічна криза лише підкреслила такий дисонанс. На відміну від індустріальних зон та парків, кластер є неформальним об'єднанням фірм. Для появи кластеру має бути довіра спільні стратегія та інтерес, які б об'єднали підприємства у досягнення спільної мети. І кожен учасник кластера використовує свій ресурс для реалізації цього спільного проєкту. кластер входят не только предприятия, которые непосредственно выпускают конечную продукцию в данном бизнес-направлении, но и те, кто являются поставщиками сырья, материалов, комплектующих, те, кто готовит персонал, то есть готовит работников и менеджеров, и непосредственных исполнителей, а также государственные органы регулирования, которые влияют на деятельность данного бизнес-направления, органы сертификации, а также предприятия инфраструктуры. Термін кластер вживається у різноманітних сферах. У сфері економіки він відомий ще з минулого століття і пов'язують цей термін з ім'ям відомого економіста Майкла Портера. Майкл Портер проаналізував. ситуацию в различных бизнес-сферах он выделил некие территории в которых в рамках которых более активно развиваются некие бизнесы и он увидел что это происходит благодаря тому что предприятия съезжаются на одну общую территорию находя на этой территории заказчиков находя уже компетентную эффективную рабочую силу, находя в себе партнеров, с которыми они могут рождать новые проекты. В результате того, что специалисты, общаясь друг с другом, глядя на то, как развивается бизнес у своих конкурентов, Участь делать что-то лучше и генерируя свои собственные идеи, более быстрыми темпами развивают данное бизнес-направление. То есть такой чудесный пример, как Голливуд, это самый известный кластер, потому что его продукция пользуются все в мире. И кинематографические. Силиконовая долина, кластер высоких технологий, IT-технологий, все знают. Лондонский сити, финансовый кластер. Сегодня кластер на модель экономического развития проводят много стран. Так, в рамках глобального российского инновационного проекта «Сколково» працює 5 кластеров. Основные направления – информационный, Біомедичний, енергоефективний, ядерний та космічний. Інформація на офіційному сайті Сколково у вільному доступі. Участь можуть взяти усі науковці та винахідники, незважаючи на національність, говорить віце-президент фонду Сколково Станіслав Наумов. по перше, зайти на сайт sk.ru, заповнити заявку, отримати в течение 30 днів статус учасника Сколково. Якщо необхідно, подати заявку на софінансування проекту. Мы даем до 5 миллионов рублей мини-гранты, они даются по упрощенной процедуре, поэтому думаю, вот с этого можно начать. И я, конечно же, буду рад, если наше с вами интервью приведет к такого рода инициативам. Я думаю, что мы будем рады первых уже непосредственно участников на Сколковской поляне увидеть в начале этого года. Сколково – своего рода российская ответ американский силиконовой долине, только со своим национальным колоритом и великим майбутним. Мы, мы, не любим, когда нас сравнивают с Кремниевой долиной. Мы считаем, что мы сделаем более эффективную систему в 21 веке и будут, наоборот, о новых инновационных проектах в других странах говорить, как, ну, например, там, об австралийском Сколково. Мы себе Позволяем э, брать очень дерзкие проекты, у которых еще пока нет э, четкого такого профиля рыночного, но которые являются прорывными. И вот, например, с помощью нашего консультативного совета мы делаем экспертизу таких наиболее интересных решений на стыке фундаментальных и прикладных наук. И этим занимаются ученые, как работающие в Российской академии наук в российских национальных исследовательских университетах, так и их зарубежные партнеры. То есть мы имеем возможность брать самое лучшее сегодня, что есть в мире, привлекая это в свою экосистему. Поэтому я думаю, что мы действительно очень конкурентоспособно себя чувствуем. Потужность проекту Сколково уже отчула и бизнес-сфера. Сегодня венчурные фонды заявили про готовность складать свой капитал у проекты и исследования. Это 35 венчурных фондов, из них 15 а, зарубежные, может быть даже уже сейчас побольше. А, и это обязательство на а, сумму свыше, вернее, это намерение финансировать проекты на сумму свыше 10, 10 миллиардов рублей уже. То есть это для российской а, а, инновационной системы очень хороший сигнал что и риски готов разделить венчурный фонд и готов участвовать в последующей коммерциализации результатов нашей деятельности. Потужний на інтелектуальні ідеї Харків не став очікувати загальноукраїнський проєкт під назвою Технополіси України, а дав свою відповідь і ісколкової, і силіконовій долині одночасно. На даний момент Харків серйозно впроваджує проєкт Технополісу П'ятихатки. Інноваційний міст, міст високих технологій, наука град, як називають в Російській Федерації подобне образування. То есть это территория, на которой более 50% производимой продукции имеет отношение к высоким технологиям. Район города Пятихатки обраны не случайно. саме там находится один из наиболее научных центров Украины – Украинский физико-технический институт. Почему Пятихатки? Наверное, ну, тоже понять можно Достаточно быстро, потому что Национальный научный центр Харьковский физико-технический институт — это крупнейший научно-исследовательский центр Украины. Самый крупный. Вот. Основанный в 1928 году, э с великолепной научной школой, накоплен большой опыт именно в прикладной в физике, при том в разных направлениях, как в ядерной физике, как в материаловедении, в физике плазмы. Власне, уся інфраструктура технополіса вже є. Нічого нового будувати не потрібно. Загинають плюси на пальцях. Ініціатори проекту потрібно лише впровадити відповідні преференції. Там есть и жилая зона, в которой живут ученые, там есть и факультет физико-технический Харьковского национального университета имени Каразина. Поэтому там полностью есть вся инфраструктура, необходимая для жизни, для развития этого городка. Колись то самое тут працювали в вчені. Часто их достижения визнавали не тільки у вітчизняній науці, І сьогодні фізико-технічний інститут не заслаб вчені. Орієнтуються у світовому ринку послуг та пропозицій, та знають на якій полиці їхньому товарові рівних немає. Як результат успішного менеджменту розробки вчених користуються популярністю як на внутрішніх, так і на зовнішніх ринках. От ось, зараз час строїться у нас в Харкові в торговому центрі караван і кольце, там буде система очистки води на наших приборах. А с американцами, мы имеем американский патент, мы работаем вообще очень давно. И регулярно, кажется, производится отгрузка продукции вот этой в Соединенные Штаты. Значит, направление очень интересное, стенты. Титановые, быстро растворимые стенты применяются при лечении атеросклероза сосудов. Наша разработка Финансируют швейцарцы клинические и доклинические исследования для того, чтобы у себя в клиниках это дело применять.